Всем привет! Сегодня я представляю вам Nissan X-Trail 2015 года выпуска. Комплектация SE+. Стоимость данного автомобиля составляет 1 660 000 рублей. Выражаю благодарность автосалону Nissan Кос-Челны за предоставление данного автомобиля на съемку. Этот обзор будет посвящен детальному осмотру экстерьера и интерьера автомобиля. Также мы откроем капот, багажник, заведем двигатель, послушаем его звучание. Вот такие ключи. Закрыть, открыть. Открытие багажника дистанционное. Давайте начнем. Этот автомобиль оборудован системой доступа без ключа. На данный момент он открыт. Хромированные ручки. Чтобы его закрыть, один раз нажимаете вот на эту кнопку. И чтобы, соответственно, его открыть, еще один раз нажимаете. Все очень просто. На широкий угол открываются двери, практически на 90 градусов, облегчая посадку и высадку. Здесь тканевый салон. В этом автомобиле установлено 6 подушек безопасности. Трехспицевый кожаный мультируль. Пластиковые вставки под темный металл. Чтобы завести двигатель, нажимаете на тормоз и затем один раз вот на эту кнопку. Здесь установлен электроусилитель руля, очень легкий руль. Рулевая колонка регулируется как по высоте, так и по вылету, имеет механические регулировки и большие углы хода, так что удобное положение вы для себя сразу подберете. Здесь установлен датчик света и датчик дождя. Сейчас давайте включим фары. Противотуманные фары, противотуманный фонарь, дальний свет фар. Аварийную сигнализацию. Стороны водителя, автоматическое стекло, задние стекла, они опускаются не до конца, электрорегулируемые зеркала с подогревом, и притом они огромные, все зоны хорошо просматриваются. Здесь электропривод складывания. Очень удобная вещь, особенно на тесных парковках, чтобы вас не зацепили. Блокировка задних стекол, чтобы дети не играли, и центральный замок. Мягкий кожаный подлокотник. Сейчас я предлагаю открыть капот и детально рассмотреть экстерьер этого автомобиля. Рычаг находится вот здесь. Здесь установлен электролюк, рейлинги на крыше, хромированная окантовка дверных рамок. Задние датчики парковки, камера заднего вида, хромированная накладка на крышке багажника. Декоративный спойлер, интегрированный стоп-сигнал. Диски из легкого сплава, 18 дюймов, размер шин 225 на 55.
Диодные указатели поворота, встроенные в наружные зеркала заднего вида, камеры бокового обзора. Обогрев зоны покоя стеклоочистителей, штамповки на капоте. Здесь установлены галогеновые фары, светодиодные дневные ходовые огни, омыватели фар, галогеновые противотуманки, камера переднего вида, Что касается технической составляющей, то здесь установлен бензиновый атмосферный двигатель, рядная четверка, 16-клапанный, система питания двигателя, распределенный впрыск топлива, расположение клапанов и распредвала, верхнеклапанные с двумя распределительными валами, соответствие экологическим требованиям Евро-5, расположение двигателя, переднее, поперечное. Самый доступный двигатель – дизельный 1.6, 130 лошадиных сил и самый мощный 2.5 бензиновый 171 лошадиная сила. Здесь установлен двигатель 2 литра, 144 лошадиные силы, крутящий момент 200 ньютон-метров. Максимальная скорость данного автомобиля составляет 180 км в час, динамика разгона от 0 до 100 км в час за 12 секунд. Расход топлива в городском цикле это 9,4 на 100 км, в загородном цикле 6,2. Объем топливного бака составляет 60 литров. Привод полный, дорожный просвет 210 мм. Тип передней подвески независимая, пружинная, типа Макферсон со стабилизатором поперечной устойчивости. Тип задней подвески независимая, пружинная, многорычажная со стабилизатором поперечной устойчивости. Передние тормоза дисковые вентилируемые, задние дисковые.
Снаряженная масса данного автомобиля составляет 1642 килограмма, полная масса 2060 килограмм. Объем багажного отделения составляет 497 литров. Если сложить спинки задних сидений, то он увеличится и будет составлять 1585 литров. Длина данного автомобиля составляет 4643 мм, ширина 1820 мм, высота 1695 мм и колесная база 2706 мм. Сборка данной модели осуществляется в России. Основные конкуренты этого автомобиля – это Chevrolet Captiva, SsangYong Kairon, Mitsubishi Outlander, Ford Kuga, Honda CR-V, Volkswagen Tiguan и Toyota RAV4. Скажи, пожалуйста, с предыдущей моделью какие есть отличия? Машина довольно стала интересным в управлении. Чем именно? Тем самым, что меньше кренится на поворотах. Так. Очень, кстати, удобная здесь посадка, сиденье. Согласен. Выполнено по технологии НАСА. Это означает то, что меньше дается нагрузка на позвоночник. Тем самым можно ехать километров 300-400 спокойно, не уставая. Руль более отзывчивый. Угу. Здесь установлен электроусилитель. Да, электроусилитель. Да? Соответственно, и сама динамика автомобиля улучшилась значительнее. В своем классе машина идеальна во всех отношениях. Также, что я могу еще сказать интересно, если для комфорта, именно для пассажиров, опять же, для всех, кто сидят в салоне, в отличие от прежнего X-Trail, опять же, салон увеличился значительно. Места для колен очень много, я вам скажу. Сиденья, кстати, задние двигаются, то есть само сиденье двигается вперед-назад, что можно как раз таки увеличивать максимальное пространство для задних пассажиров. Для ног. Именно для ног. По управляемости все-таки, наверное, она стала острее, да? Рулевое управление. Намного. Но если сравнивать, опять же, вот с предыдущим, да, ну, насколько острее? Ощущение, как будто он более спортивнее. Это факт. Опять же, если взять динамику автомобиля, мне стоит немножко нажать на разгон автомобиля. Тут он работает вот при таком режиме, как я вам скажу, да, если резко разгоняться, работает как обычно даже шестиступенчатый автомат. Потому что специальный вариатор, это нового поколения, это очень интересная коробка. Здорово, здорово. Да, соответственно, здесь также, в чем интерес, это на 40% меньше трущихся элементов в этой коробке по сравнению с старым вариатором. И, соответственно, очень долгий срок службы его. Японцы это гарантируют. Это уже хорошо. Так, по электронной начинке здесь она стала, я смотрю, намного богаче, чем в предыдущем X-Trail, да? Значительно. То по поводу электронной начинки, по всем этим данным, соответственно, панель, она очень похожа на своего младшего собрата Nissan Qashqai. Ну, очень довольно-таки, я вам скажу, очень она богатая, очень много данных. Соответственно, посередине, вот где спидометр, тахометр, цветной дисплей. Тут, соответственно, можно узнавать в цветном виде, показывать, соответственно, как работает его полный привод, соответственно, распределение, да, вся информация. Соответственно, если, опять же, вот давайте мы остановимся немножко, я включу жесткий полный привод. Обратите внимание, вот здесь загорелся лог. И теперь обратите внимание сюда. Вот, распределение идет 50 на 50. Очень здорово, кстати, видно. Опять же, если я разгоняюсь чуть выше 40 км в час, соответственно, сейчас мы увидим, как включится автоматический режим полного привода. Вот я попробую разгоняю машину. Соответственно, вот он отключился, стал авторежим. Сейчас, да. Сейчас, соответственно, в основном управляет передний привод автомобилем. Если будет пробуксовка, обязательно включится и задний привод. Сейчас мы рельсы проехали. Такая сбитая подвеска. Все неровности отрабатывает на пятерку, наверное, да?
Я бы сказал, даже на 5 с плюсом. Да, здорово. Так, по шумоизоляции что можем сказать? Наверное, гудят все-таки арки, да, слегка. Да, слышен гул от арок. Совершенно верно. Ну, во-первых, мы едем сейчас более по сухому асфальту, во-вторых, на зимней резине. На самом деле, на любой машине это слышно немного шум с колес. Но опять же, по шумоизоляции, по сравнению со старым X-Trail, тут в 2 раза улучшилась шумоизоляция, я вам так скажу. Потому что, во-первых, задние арки обшиты специальным шумоизоляционным материалом. Так. Это уже проверено на многих автомобилях нашей марки, вот Nissan. Они установлены, опять же, взять автомобили нашего премиум модели, таких как, ну, как Nissan Tiana, это седан получается. Также вот эта технология перешла на Nissan X-Trail. Понятно. Очень здорово, кстати. Во-первых, система мониторинга слепых зон. Что это нам дает? Соответственно, на стойках передних, где лобовое стекло, по бокам, соответственно, установлены специально датчики. Эти датчики не видим, мы видим здесь лампочки желтого цвета. Соответственно, что это нам дает? Если, например, вас обгоняет автомобиль, например, с правого бока, с левого бока, без разницы, если как раз мы можем и не заметить его, смотря в зеркало заднего вида, боковые зеркала, но как раз таки благодаря вот этим датчикам при обгоне, когда тот автомобиль обгоняет, соответственно, загорается лампочка, предупреждая сигнал, предупреждая о том, что данный автомобиль попадает в систему слепой зоны. Так. Чего мы можем и не заметить, но датчики заметят. И тем самым очень здорово влияет на безопасность. Как говорится, предупреждены уже. Все верно. Так, и сейчас вот эти линии парковки, как вы видите, они очень хорошо помогают. Да, вот здесь обратите внимание, 4 камеры установлены, соответственно, на зеркалах спереди и сзади. Что это, соответственно, дает? Как бы создается впечатление, вид с высоты птичьего полета. Верно. На самом деле так. Но это очень здорово. Опять же, если кругом машины, кругом препятствий, мы, например, не можем видеть полностью, в любом случае, в чем-то там автомобиль, что творится под бампером, да, автомобиля. Здесь все видно. В принципе, очень удобно, кстати, парковаться. Опять же, если камера заднего вида, вот мы видим руль, то есть насколько повернут руль, траектория руля. Опять же, можно, если, например, едем вперед, включаем камеру, тут вид спереди, то есть под передним бампером, соответственно, установлена также камера, вид спереди. Так. Соответственно, видим какой-то, не просто какой-то, видим мы это препятствие, что может мешать данному автомобилю. Единственное, что сейчас эта камера у нас испачкалась. Да. Не так хорошо это видно. Ну да. Все, спасибо огромное тебе, Лев, за тест-драйв, за то, что нам рассказал, некоторую информацию дал. Огромное спасибо. Спасибо большое. И теперь, детально рассмотрев экстерьер этого автомобиля, давайте перейдем к интерьеру, к самой интересной части. Здесь с вами хороший уплотнитель, двери плотно закрываются. Двухцветная панель дверей. Динамики аудиосистемы, вещевой отсек. Рекомендации по давлению в шинах. Здесь механические регулировки по высоте, спинка сиденья, продольные регулировки. У сидений очень удобный профиль, выраженная боковая поддержка, регулируемые подголовники, а также ремни безопасности.
Здесь регулирование яркости подсветки приборов, управление бортовым компьютером, отключение системы динамической стабилизации, ESP, омыватель фар, открывание крышки багажника, электропривод, регулирование высоты наклона крышки багажника, регулирование угла наклона фар и режим ЭКО. Это поездка А и поездка Б. Одометр. Здесь управление светом и поворотниками, управление стеклоочистителями, управление аудиосистемой, это звук, предустановки, управление круиз-контролем и управление телефоном. Цифровой спидометр, поездка, расстояние, время в пути, расход топлива, компас, температура за бортом отображается, цифровые часы, система мониторинга слепых зон, информация об аудиосистеме, помощник водителя, информация о полном приводе, предупреждение. Здесь основные настройки: это помощь водителю, вождение, слепая зона, затем это парковка, дисплей, громкость, дальность и так далее, настройка шасси, настройка часов, настройка дисплея, основной экран, цвет машины можно выбрать по желанию. Очень интересная вещь. Режим ЭКО, приветствие, эко-отчет, настройки автомобиля, это освещение, чувствительность, сигнал поворота, открытие, дворники, обслуживание, сервис, шины, другое, предупреждение, единицы измерения, пробег, температура, язык, сброс настроек на заводские. Вот такое основное меню. Все это очень легко использовать. Как видите, колодцы приборов здесь имеют хромированное обрамление. Все приборы очень легко считывать. Сейчас я предлагаю послушать, как звучит двигатель. Отлично звучит. На холостых оборотах его практически не слышно. По качеству отделочных материалов и по качеству сборки здесь все на очень-очень хорошем уровне. Применяется мягкий пластик, также твердый пластик, двухцветный, как видите. Экран мультимедийной системы, тачскрин экран, вход для SD-карты, для навигации, включение, отключение аудио, AM/FM. Как видите, здесь список отображается. Соответственно, здесь кнопка назад, ручные настройки, ручной поиск станций. Здесь управление телефоном, вход AUX CD, активация камер. С высоты птичьего полета вид открывается. Это камеры бокового вида, камеры заднего вида с линиями парковки, как видите. Все идеально здесь работает. Затем это навигация. Сейчас она не активна. Соответственно, здесь основная информация. Мои приложения — это Facebook Online, Search. Затем оценка эко-вождения, это ускорение, равномерная скорость и торможение. Здесь, соответственно, будет отображаться статистика обстановки на дорогах. Сейчас это все недоступно. Дневной, ночной режим для дисплея, основные настройки для системы.
Это аудио, высокие и низкие частоты. Здесь все можно индивидуально настроить. Настройка для навигации, опция маршрута, как видите, настройка введения к цели карты, информация о местоположении, еще раз зайдем, демо-режим и так далее. Настройка Bluetooth и телефона, настройка системы для дисплея, яркость, режим экрана, затем это часы, формат времени, формат даты, режим часов, язык, здесь, я думаю, все понятно. Настройка дисплея камеры, это яркость, контраст и цвет, единица измерения температуры, сброс, лицензии. Вот такие основные настройки для системы. Информация о пробках и, соответственно, здесь радио. Все это очень легко использовать. Кстати, аудиосистема звучит отлично для штатной аудиосистемы. Довольно неплохое звучание. Здесь установлен двухзонный автоматический климат-контроль, и при этом температура она имеет ход в полградуса. Для водителя, для пассажира автоматический режим. Здесь передний и задний обогрев стекол, кондиционер, регулировка потока воздуха, небольшой LCD-дисплей, рециркуляция. Здесь различные зоны, отключение, включение климат-контроля, индивидуальные настройки. И, как видите, водитель может контролировать обе стороны. Здесь находится розетка, входы USB и AUX для мультимедийных устройств, электронный стояночный тормоз. Чтобы его активировать, необходимо потянуть на себя. И чтобы его снять, необходимо нажать на тормоз и затем нажать на него. Все очень просто. Здесь установлен вариатор CVT. Здесь установлена камера заднего вида с линиями парковки, и при этом они динамические, они показывают наиболее удобную траекторию для парковки, как видите. И здесь ручное переключение есть, Tiptronic плюс и минус. Два подстаканника. Здесь установлен подогрев сидений, высокая и низкая ступеньки. Помощь при спуске, установки для полного привода, система All Mode, интеллектуальный полный привод и блокировки здесь, соответственно, автоматический режим. Здесь центральная консоль, розетка, вещевой отсек, мягкий кожаный подлокотник, салонное зеркало заднего вида с автозатемнением, солнцезащитные козырьки, держатель для карт, макияжные зеркала, здесь они с подсветкой, контейнер для очков, он обит тканью, здесь микрофоны для hands-free, подсветка диодная, здесь установлен электролюк, электрошторка, здесь панорамная крыша, как видите, электролюк, дефлектор, потрясающе открывается вид и автоматическая шторка. Предупреждение. У этого автомобиля отличная обзорность, просторный салон, хорошие отделочные материалы. Здесь также установлена система мониторинга слепых зон. Вот здесь она находится. Что мне лично в этом автомобиле понравилось, так это хорошая обзорность, очень удобные кресла, совместная разработка с NASA и, безусловно, качество отделочных материалов и как оформлен салон. Мне очень понравился автомобиль. И на самом деле в каждой детали чувствуется японское качество, очень приятный автомобиль. Отлично продуманная, выверенная эргономика, сложно к чему-то придраться. Отличный японский автомобиль.
И сейчас давайте заглушим двигатель, возьмем ключи и переместимся на второй ряд сидений. Хромированные ручки, открывание лючка бензобака, здесь установлен детский замок, фиксатор, два положения, двухцветные панели дверей, мягкий кожаный подлокотник, вещевой отсек, электростеклоподъемник. Второй ряд сидений складывается в соотношении 60-40, практически вровень с полом. Крепление для детских удерживающих кресел. Он наклоняется, спинки, регулируемые подголовники. Второй ряд сидений оснащен системой ISOFIX для крепления детских удерживающих кресел. Второй ряд сидений регулируется. Продольные регулировки, как видите, такие салазки. Здесь подсветка, вешалка, вещевые карманы с обеих сторон, дефлекторы вентиляции для задних пассажиров. Здесь нет центрального тоннеля. Существенный плюс. При моем росте в 188 сантиметров, сколько еще места в ногах осталось, очень много. И над головой еще достаточно места. Выкидной центральный подлокотник, два подстаканника. Красивый, интересный интерьер Nissan. И сейчас давайте посмотрим, насколько вместительно багажное отделение этого автомобиля. Электропривод. Здесь шторка. Запаска, домкрат инструменты, штампованный диск, подсветка. Здесь розетка. Чтобы закрыть, один раз нажимаете. Лючок бензобака. Держатель для крышки.
бардачок принудительно нельзя закрыть. Он очень вместительный, с подсветкой. Здесь механические регулировки, за исключением регулировки по высоте. Я считаю, что это отличный японский автомобиль с хорошим соотношением цена-качество, с привлекательным как экстерьером, так и интерьером. На этом обзор Nissan X-Trail 2015 года выпуска завершен. Я надеюсь, вам понравилось. Подписывайтесь на канал. Всем удачи, берегите себя, всем хорошего настроения и увидимся в следующий раз.